В отношении председателя Государственной комиссии по регулированию рынка финансовых услуг в Волге следственным подразделением Генеральной прокуратуры возбуждено уголовное дело по статье 368 части 3, а именно получение взятки в особо крупных размерах должностным лицом, занимающим особо ответственное положение по предварительному сговору группой лиц. Подозреваемый Волга был задержан следователем Генпрокуратуры, помещен в изолятор временного содержания и вчера районным судом мера пресечения Волги избранной в виде содержания под стражей. В течение двух месяцев следователям предстоит выяснить и доказать виновность нескольких работников комиссии по регулированию рынка финансовых услуг, включая начальников департаментов, помощника, логи, то есть лиц, находящихся в прямом административном подчинении председателя Государственной комиссии. Общая сумма взятки, получение которой будет вменяться группе чиновников. Государственной комиссии составляет 500 тысяч долларов Соединенных Штатов. В одном из финансовых учреждений решением комиссии была введена временная администрация. Что такое временная администрация, вы знаете. Отстраняется от руководства финансовым учреждением руководителя вводится администрация, подчиненная комиссии, и эта администрация продолжает временно управлять финансовым учреждением. За то, чтобы вывести эту администрацию и вернуть на место прежнюю, чиновники Государственной комиссии вымогали взятку в размере 500 тысяч долларов за решение этого вопроса. Часть денег, половину, они получили от заявителя, были задержаны. Следственным путем причастность всей группы была подтверждена, что и послужило основанием для таких жестких мер Прокуратуры. Сегодня к ответственности привлекается 4 чиновника Министерства государственной комиссии во главе с председателем ВОЛГИ. Необходимо, наверное, сказать о том, что все-таки борьба с коррупцией и борьба с коррупцией в высших эшелонах государственной власти это все-таки задача непростая. И, естественно, следствие сталкивается с серьезными трудностями, но это и неизбежный процесс. Несколько слов о происходящих событиях за пределами Украины, связанных с борьбой с коррупцией. Я хочу проинформировать о том, что весной этого года Международная ассоциация антикоррупционных органов на своем саммите приняла несколько очень важных решений, в том числе решений, касающихся Украины. Я зацитирую некоторые положения этой резолюции. Международная ассоциация антикоррупционных органов приветствует и положительно оценивает правоприменительную практику украинских правоохранителей, особо отмечает последние усилия, направленные на борьбу с коррупцией в высших эшелонах государственной власти. Впервые со времени разглашения независимости Украины государством, чиновникам высшего уровня, были применены процедуры антикоррупционных проверок и расследований. Ассоциация антикоррупционных органов выражает надежду, что мудрый украинский народ сделает выводы о правильности антикоррупционных расследований, не на основании политических заявлений или медийных публикаций, а на основании исключительно судебных решений, принятых в соответствии с законом, которые на булычинности. Несколько слов об антикоррупционных расследованиях в Украине. Такая работа ведется. И Работа такая ведется, как бы это банально ни звучало, и по представителям прежней, так называемой прежней власти, и по представителям нынешней власти, по действующим чиновникам.